Украинскому политику для друга ничего не жалко. Побратимы однопартийцы Игорь Швайка и Александр Мирный. И на Майдане вместе стояли, и в Раду плечом к плечу вошли. А когда один из них стал министром, другой достойно его поздравил, подарив ему деньги на новенький Харли Дэвидсон. Якось Но... Александр Борисович сказав, ну, колеса потрібні, я тобі допоможу, потім придбаєш генпрокуратуры своя версия. Харли Дэвидсон, модель FLH, по мнению следователей, стал благодарностью за принятие правильных решений. Ведь обзавелся им Игорь Швайка, будучи в должности министра аграрной политики Украины. За какие заслуги экс-министр получил в презент железного коня за 250 тысяч гривен? Смотрим в следующем сюжете. на подаренном Харлее. Бывший депутат Игорь Швайка на днях вновь напомнил о себе и еще раз засветил своего железного коня. Ну, осталось это так, на одну секунду. Именно этот мотоцикл стал причиной открытия ГПУ уголовного производства по статье 368 «Взятка». Я так понимаю, что это главное запитание. Свободовцу инкриминируют получение неправомерной выгоды в виде мотоцикла. По даним следствия, дорогой подарок Швайка получил от компании Государственная продовольственно-зерновая корпорация Украины. Но бывший чиновник заявляет, не взятка, а подарок. Цей мотоцикл я купив в липні 2014 року. Гроші мені були видані, подаровані, в в борг. Можна по-різному це говорити. Це я був подарунок від мого друга Олександра Мило. 250 тысяч гривен – ориентировочная стоимость Харли Дэвидсона модели FLH. Элитным мотоциклом Игорь Швайка разжился в тот период, когда занимал должность министра аграрной политики Украины. Якось Александр Борисович сказал, ну, колеса нужны, я тебе допоможу, потом придбаешь. Как любой чиновник, он просто не мог принимать такие дорогие подарки. Гроши я получил с словами, ось тебе на машину, Зможеш, коли зможеш, тоді віддасиш. Якщо сам ексміністр нічого кримінального в полученні круглої суми не бачить, то вод ГПУ вважає взяткой. Розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом одержання службової особи Міністерства аграрної політики та продовольства України неправомірної вигоди мотоцикла Харлі Девідсон». По словам самого швайки, повышенное внимание преси і прокуратури зв'язана з ближайшей избирательной кампанией. Це безпосередньо пов'язано з політикою. Це пов'язано з тим, що я балотуюсь на посаду харківського міського голови. А от і щедрий даритель на день народження я йому дав гроші, щоб він купив собі засоб пересування. Говорит, что мотоцикл не дарил. Дарил деньги. Мол, больно было смотреть, как по пешком ходит. Я ему на день рождения принес 250 тысяч и сказал, выиграй. Вот тебе гроши, купи колеса себе. Хорошему человеку хороший подарок. Мне хотелось это сделать своему побратиму, товарищу, которого я видел в деле, который справедливый парень. Понимаете? Все. Но что интересно, на тот момент и сам Александр Мирный был депутатом, а следовательно, ничего, кроме официальной зарплаты, получать не мог. На вопрос, откуда у него такая сумма на подарок, внятно ответить он так и не смог. Я занимаюсь сельским господарством очень дуже, дуже давно, и я никогда не приховывал, того, что я зарабатываю. Кстати, еще раз напомним, на момент получения этого нескромного подарка Швайка возглавлял именно аграрное министерство. Как в Библии сказано, нехай левая рука не знает про то, что робить право.